избранную и венчанную Деву Мученицу, невесту Христову Екатерину, похвальными песнями воспоим, яко преславную мучителя победительницу и премудрую философов наставницу. Ты же великомученица Екатерина, имуще дерзновение ко Господу, преклонися милостивне к благопотребным прошениям зовущих Ти. Радуйся, Екатерина, невеста Христова премудрая. Ангелам равную чистоту имущая святая Дева Екатерина, с ангелы божественного озарения сподобилась еси. С ними же, воспевающий Тресвятую песень, услыши нас, поющих Тебе на земли сия. Радуйся, честное святыне жилище, радуйся, чудесные знамения собывшегося на Тебе Божия промысла. Радуйся, благоволение Отче сосуде, радуйся, страдания Христовых исполнение, радуйся, чистое Духа Святого обиталище, радуйся, светом благочестивые веры просветившаяся, радуйся, святою купелью отрожденною, радуйся, измывшая ризы своя в крови огончи на земли, радуйся, ликующая священными делами на небеси, радуйся, Екатерина, невеста Христова премудрая. Видящая Екатерина себе видение сподобольшуюся, тече к святому старцу икону ей Богоматери, прежде того вручившему, и поведай ему, как отвращаше лице свое, ей явивайся с пречистою своею Матерью Христос, как безумную и нищу и худородную нарек, донья же не оставит идольского нечестия. Преподобный же, слышав сия, настави ее в таинствах веры и крести ее. Она же в обновлении духа благодарна пояше Богу. Аллилуйя! Разум благий, благородство истинное, богатство негиблющее, стяжавшие в духовном отрождении святая Екатерина, достойно явися небесного жениха Христа, и же паки явився ей возлюбию, и дарованным перстнем в невесту себе обручи. Она же, познавши таковое к ней благоволение Божие, тако уязвися любовью Его, яко не мудрствовавши более о земных вещах, но о возлюбленном своем непрестанно мыслише. Таковой благодати сподобольшееся слыши от нас. Радуйся, зловоние мирское возненавидевшая, радуйся, ваню мира Христова текущая, радуйся, добрая любительница жениха бессмертного, радуйся, сокровище благоволения Вышнего, радуйся, единица пресветлая, радуйся,
особенно в дому Божие насажденное. Радуйся, кедр в Ливане высокорасленный, радуйся, Екатерина, невеста Христова премудрая. Сила Вышнего даде тогда святей Екатерине дерзновение, еже нечествующего царя Максимина о принесении идолам жертв обличите небоязненно. И той прибысь безгласен на мног час, не моги противитесь ей глаголам. Она же, благодарящая Бога, воспеваше «Аллилуйя». Имуще святая Екатерина свыше данную ей премудрость, егда нечестивый царь, поставив пред собою вопрошашию о роде и сане, она исповеда себе быть черь царскую, философские и риторские науки добре изучившую, паче же Христову невесту себе наименова в явное отвержение идольского служения. Радуйся, уба Екатерина Пресловная, радуйся, царское священие, радуйся, пчела дыма идольского отлетевшая, радуйся, голубица златы крила имущая, Христова благоухания. Радуйся, Екатерина, невеста Христова премудрая. Буря ярости вознистави все царь на святую деву, рече к ней, не глаголит зле о возех наших. Святая же Екатерина отвеща, аще восхочеши отрести мрак прелести, уразумеешь и богов твоих худость, и познаешь истинного Бога, Его же имя токмо глаголемое, или крест, изобразуемый на воздухе, прогоняет боги твоя и погубляет. И аще повелише, явлю тебе истину, поющий Богу моему, аллилуйя. Слышав, нечестивый царь, свободный и мудрый ответ твой о вере Христовой, убоявся, да не будет побежден от тебе, собра от пределов державы своей мудрецов числом 50 на прение, ты же, архангелом Михаилом утвержденная и о победе уверенная, возрадовалась еси вступите в прение с ними. Прими, уба дева, от нас похвалу сию. Радуйся, изъявительнице ума Христова, радуйся, херувимское, стяжавшее богопознание, радуйся, серафимское, воспаленное к Богу любовью, радуйся, мудрик, мудрейшая, радуйся, духовный меч на неверие изострившая, радуйся, нечестие прогонительнице, радуйся, верных наставнице, радуйся, Екатерина, невеста Христова премудрая. Богатечной звезде была еси подобна Екатерина, припревши 50 витий,
и наставивший их на путь христианский, ведущий к праведному солнцу, от девы воссиявшему Христу Богу своими мудрыми глаголы. Иже и осуждение, бывшее за Христа на сожжение, и напутствование молитвою Твоею, с радостью и душа в огонь поюще. Аллилуйя! Видев царюющие повеления Своя в Тебе пренебреженные и увещания презренные, обратися к лукавству, еже ласканием прельстите Тя, обещая полцарства Тебе дати. Ты же веру сокровищам земным предпочетши, и жениха Христа возлюбивши паче земного царства, и одежду мученичества паче багряницы, отвергла еси Его Своесловие. Сего ради восписуем Ти сия похвальная. Радуйся, Дева, лесть обличившая, запинателя змея поправшая, радуйся, щель царева, радуйся, дева рясты золотыми одеянная, радуйся, всякое вещество превосшедшая, радуйся, на гору боговидения востекшая, радуйся, светом богопознания просвещенная, радуйся, труба духа, воспевшая глаз истинного богословия, радуйся, доброе вероисповедание, радуйся, света евангельского сияние, радуйся, законов вечных хранительнице, радуйся, наша помощница, радуйся, Екатерина, невеста Христова премудрая. Проповедникам богоносным апостолам поревновавшие, дерзновенно пред лицем Учителя проповедала еси Христа истинного Бога. Ему же в ранах и в темнице пела еси «Аллилуйя». Воссиявый в сердце Твоем свет истинного Бога разумия, отгнал есть мрак скорбей, и же не оставите алкати, голубицею пищу Ти посылая, не жест ужати о болезни, посетил бы сам Тя в темнице, ободряя и многие венцы обещевая. Ты же терпеливодушная сим паче укрепилась еси, и царицу Августу, и воеводу Порфирия, с воины, притекших к тебе, обратила еси к свету веры Христовой, и научила петь и тебе сия. Радуйся, мироположнице божественной о любви, чудес неизреченных, радуйся, врага терпения убившая, радуйся, язвы Господа на теле своем носившая, радуйся, царицы Августе с пришедшими к мученическому подвигу пути наставницы, радуйся, яко во тьме свет было еси, радуйся, яко сам Господь свет мира, тебе в темнице.
Троице, бывший себе явил есть. Радуйся, уз греховных, скорая решительница. Радуйся, болезнующих, скорая целебница. Радуйся, помощница нашего спасения. Радуйся, Екатерину, невеста Христова премудрая. Хотящую безбожному царю привести тебя к мерзкому идолослужению, паки сети подстилая тебе премудрая, еже уловите телесно похвалою красоты твоя. Ты же красоту вещь привременную и скороприходную именовала еси, Христа же исповедала еси Бога живо и истинно, и пела Ему Аллилуйя. Новую показа царь ярости бесчеловечие, повелев епарху колесами растерзать и девственное, чистое и святое тело Твое. Но чудесно рукою ангела Абия разрешена была еси безвредна, и колеса на части сокрушены, ими же многие от неверных убиены, яко удивися сам царь и предстоящий народ, и же взываше велик Бог христианский. Мы же, чудящиеся сему, взываем Тебе. Радуйся, мученице, ангелам честная и говейная. Радуйся, слава полков страдальческих. Радуйся, светлая на враги победа. Радуйся, страх неверных. Радуйся, сосуде множайшие силы Божия. Радуйся, радование верных. Радуйся, Екатерина, невеста Христова премудрая. Странные славы изменения и за Христа страдания царицы и воеводы своины видевши, устранимся любви мира и плоти и вперим себе к разумению Бога. Сей бо есть красота и слава и венец нам поющим. Аллилуйя! Весь сладость, весь желание Тебе, святая Екатерина, бысть Иисус. Сладце бо Его ради горькие муки терпела еси, и скипетр, предлагаемый Тебе, попрала еси, предзрящее будущее воздаяние. Одна же прими похвальная сия. Радуйся, чистая, чисти, чистого возлюбившая. Радуйся, горлице, красного жениха в пустыне дольнего мира вожделевшая. Радуйся, вонюрис его благоухавшая. Радуйся, яко серна на горах ароматских, искавшая рожденного прежде холмов вечных. Радуйся, подвиг страдальческий ради любви Христовой совершившая. Радуйся, лик мученический Бога приведшая. Радуйся, яко ведь и тобою получишь Царство Небесное. Радуйся, яко тое же тобою получите чае. Радуйся, покров изобрало наше. Радуйся, Екатерина.
Его. Невеста Христова премудрая. Все естество ангельское возрадовайся радостью, зрятя Екатерину, победившую миродерство, шествующую к премирным яко победоносную воеводу в последование полка страдальческого, и воспе победное взывая «Аллилуйя!». Витие многовещанные заустишися, невозмогши Бог противовещати богодухновенным словесем Твоим, молчанием почитаю дарование Твое. Мы же немощнее, как можем отверстие уста на хвалы Твоя, однако дерзаем и молим, сподобие благая безбедно принести Тебе песень сию. Радуйся, органе Духа Святого, радуйся, зарение изреченного сияния, радуйся, догматам божественных пучинов, радуйся, хитрости припревшая философу, чаше премудрости, радуйся плетение вети растерзавшую, радуйся пленице греховная разрешающую, радуйся Екатерину, невеста Христова премудрая. Спасти хотящий душу Твою, о теле Твоем не родилась Екатерина, и намеченное усечение мучителю, давшу на то изречение, Ты радостно потекла еси, поющий святому бессмертному «Аллилуйя». Стена твердо и непреодолимо явилась еси же нам, Тебе на место усечения провождающим. И с рыданием тяжесто ко сердцу к себе и безрассудно быть именующим, яко не пощадила еси сладкого живота в цвете юности, яко презрела еси земное, предлагаемое царство и блаженство. Ты же воспретила еси неполезный плач их и суесловие. Текуще скорейше соединитесь через смерть со своим возлюбленным, того ради слышишь. Радуйся радостно за главу Церкви Христа, под меч главу свою преклонившую. Радуйся до конца претерпевшую. Радуйся течение добре скончавшую. Радуйся, яко ни скорби, ни ранами, ни мечем с пути Христова исповедания не совратилася еси. Радуйся, яко пламень любви в источнице крови неугасим соблюшая. Радуйся, мучеников красотою. Радуйся, крепкое крестьян прибежище. Радуйся, Екатерина, невеста Христова премудрая. Пение похвальное дерзнухом принести тебе, но скудевает слово наше и недоумевает ум, как о глаголоте. Обаче слово Твое премудрое, многих исхитившее от невежества и идола нечестия, восставляет нас.
дашь нам слово Твое, во еже пети удивившему на Тебе величие Своя Богу. Аллилуйя! Светоприемную Тя свящу, мечным усечением погашенную, но на свешнице небеснем пред престолом Святые Троицы поставленную, видевшие святи ангели, поклонившись живущему вовеки и получивший от Владыки повеление, девственное тело Твое на горе Синайской погребошо, да невидимо будет, яко же сама хотела еси врагом Господним. Мы же песнь сию воссылаем Ти. Радуйся, солнцеобразная дева, на небеса духом вошедшая. Радуйся, Сиона горнего достигшая. Радуйся, венчана в роды в руце Господней. Радуйся, чаше от обилия Дома Божия черпнущая. Яко там обидено выше шествие Бога Синая над Бога Яковлю. Радуйся, место боговидения Моисеева удержание. Радуйся, ревности Илины указание. Радуйся, купины несгораемое явление. Возвращенной, одеянной, преспещренной, вследствующая. Радуйся, яко тобою сы воспевается посреди дев тимпанниц. Радуйся, яко на тебе велелепо твоего. Радуйся, престола вечного предстоятельницы. Радуйся от храма вселенные молитвенники к тебе назирающая. Радуйся, кадила молитв Вышнему о нас благоприятное. Радуйся, Екатерина, невеста Христова премудрая. Благодать дана тебе от Бога, руководствуйте к познанию истины Его в тайне сокровенней, и даяте всем яже к пользе прошения. Тем же мы, помрачение, умиленно просим тебя, мудрая Дева, просвети умные наши очи и положи нам к небеси стезю проходную. Да поем с Тобою ныне и во вся веки единому премудрому. Аллилуйя! Поющие крепкие Твоя мученические подвиги, хвалим Тя, яко одушевленный сосуд спасения человеку. Твоим бо разумом Бог премудрость, премудрых века сего погуби. Тобою ведь и призвав язык свят в люди обновления, яко тем страдать из-за Христа. Просвети и нас, благая Дева, помраченных, да зовем Ти. Радуйся, зерцало Божие мудрости, радуйся, силою Вышнего одеянная, радуйся, подвижнице Елеем радования умощенная, радуйся,
Князь воевода от Бога Божий к вечному величеству предпославшая. Радуйся во светлости святые вшедшая. Радуйся во свете неприступним живущему в лице пламенных слуг представшая. Радуйся, гром Пресвятаго пение глазом своим умножающая. Радуйся, неизреченная сладость доброты вкушающая. Радуйся, яко хвала и радование над главою Твоею. Радуйся, яко вечная слава Тебе объемлет. Постасного божества, венцем небесного царствия увенчанная. Радуйся благодати и бесконечной славы нам ходатайце. Радуйся, Екатерина, невеста Христова премудрая. Святая великомученица Екатерина, прими сие похвальное пение, избави нас от враг видимых и невидимых, и от вечного мучения Твоим богоприятным ходатайством сохрани, да с Тобою присно поем Богу. Аллилуйя! Святая великомученица Екатерина, прими сие похвальное пение, избави нас от враг видимых и невидимых, и от вечного мучения Твоим богоприятным ходатайством сохрани, да с Тобою присно поем Богу. Аллилуйя! Святая великомученица Екатерина, прими сие похвальное пение, избави нас от враг видимых и невидимых, и от вечного мучения Твоим богоприятным ходатайством сохрани, да с Тобою присно поем Богу. Аллилуйя! Ангелам равную чистоту имущая, святая Дева Екатерина, с ангелы божественного озарения сподобилась еси. С ними же, воспевающие тресвятую песень, услыши нас, поющих Тебе на земли сия. Радуйся, честное святыне жилище, на Тебе Божия промысла. Радуйся, благоволение Отче сосуде. Радуйся, страдание Христовых исполнение. Радуйся, чистое Духа Святого обиталище. Радуйся, светом благочестивые веры просвети. Радуйся, святою купелью отрожденною. Радуйся, измывшие ризы своя в крови огончей на земли. Радуйся, ликующие священными делами на небеси. Радуйся, Екатерина, невеста Христова премудрая. Избранную и венчанную деву-мученицу,
Божиим Учителя победительницу и премудрую философов наставницу. Ты же великомученице Екатерину и муще дерзновение к Господу. Преклонись, милостивник, благопотребным прошением зовущих тебя. Радуйся, Екатерину, невеста Христова премудрая. О, святая Екатерина, дева и мученица, истинная Христова невеста! Молим Тебя через особливую благодать, ею же предварите жених Твой сладчайший Иисус. Як уже посрамивший прелести мучителя, мудростью Твоею 50 ветий победила еси, и напоивший их небесным учением к свету истинной веры наставила еси. Так и спроси и нам, оную Божию мудрость, да и мы, расторгнувши вся козни адского мучителя, и презрев мира и плоти соблазны, достойны явимся божественной славы. И к расширению святые нашей православной веры сосуди достойне соделаемся. И с Тобою в небесней скинии Господа и Владыку нашего Иисуса Христа хвалим и прославляем во все веки. Yeah.